посмотрела на мужчин без осмысления причин и взглядом очень тонким кололой иголкой, и делала прически, и мерила наряды, и жгла свои расчески, чему была я рада. Вела свои записки, и там стихи писала про счастье и риски, свет большого зала. Во сне была актрисой и красотой душила. Правильно. И стальные кулисы с печалью долго пили.